Привет, ребята, и вот я сделала макияж кошки. Не. Так, и сейчас я буду стараться сделать хвост. Точнее, не буду. Но если вы напишите «делай хвост», то я вам покажу, как его сделать. А макияж я делала очень просто. Вот этим все постепенно накрасила. Сначала это, потом это, потом это, потом духи, а потом щечки вот эти. И потом черным карандашом сделала все остальное, начертила. А ушки мы в том ладе купили. Ну все, пока. Ну, ставьте лайкусик. Пока-пока. Пока. Я заяц.